Друзья, если ваши дворники на автомобиле, который уже не новый, как-то работают рывками и немножко как бы слышно какой-то стук в них, вот, обратите внимание, есть шарниры, которые присутствуют у них, и они уже со временем просто разбились. На что поменять, я не скажу вам. Покупать современные запчасти я бы вам не рекомендовал. Наверное, надо ходить по рынку, по авторынку, по разборкам и подбирать для себя какие-то еще совдеповские искать, которые еще не разбиты. Как их проверить? Очень легко. На ощупь брать и шатать вот эти все шарниры и смотреть, нету у них там выработки.